Далеко не всем и не каждому дано счастье такое, Родину защищать. Ну вот нам, видимо, такое счастье дано. 50 долларов долларов ⁇ это очень-очень мало. Хотелось бы, чтобы, конечно, жил-дожил. Здесь собрались, наверное, не наверное, а абсолютно точно только именно те, кто не просто любил, знал, уважал э, Борю, но кровью породнились в боях, начиная от Николаева, Херсона, Бахмата, Курдюмовки, в одних окопах побывали. Отрел! Ну, мы снимаем еще. Сегодня день, ну, просто самый чудовый в мире был всегда. Э -э наш борщик появился в ночь с 27 на 28 -го. Он и появился сильным, крепким, удивительным мальчиком, и таким, наверное, рос и э -э ну, мужал становился мужчиной по, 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 по жизни. Вот такой. Так что сегодняшний день, он не просто день. Мы его ждали, мы, он всегда был у нас знаковый и все. Надеюсь, что Боря там слышит и знает нас, и мы все его любим, как он нас всех любил. У меня два сына, и я два пая еще в 93 году, когда распаевка шла, взял каждому, чтобы сыну было по паю земли. Но 18 лет назад с завода увольняют, простите, это банально, но расскажу вам, главного Может, агронома. Долго очень. Вот, и он остается без работы. А я знал, что он талантливый. Он трудный человек, но, но, талантлив. Мы, я его привез в это поле. Соглас... Ну, мы с Борей обговорили. И вот с этого началось, он дал согласие, и мы начали закладывать это поле. Он и придумывал, какие растения мы будем садить. Да, агроном что-то отметал, что-то... И поэтому самые первые у нас здесь появились высаженные живые изгороды. Барбариса, кизильника, берючины, сведены кроваво-красные. То есть разнообразие. Ты приедешь и выберешь то, что тебе нужно, и видно это красиво. И горько и приятно, что оставил, оставил он после себя такой след. Горько, потому что за каждым деревом кажется, Боря должен быть. быть. И все люди, которые здесь работают, они нам очень часто повторяют это, что такое чувство, что сейчас Боря появится. Чудова, дуже чудова людина, він був. Я таких командирів не зустрічав. І завжди я не любив дівати каску або на позиціях там були. Я завжди без броніка ходив, бо тяжко було мені після першого ранення в броніку ходити. Він завжди кричав на мене, що дідь бронік, бо я тебе сам застрелю». теж. Він виніс з бою, з обстрілу. Побратима з відірваною ногою за метрів 70 від того місця з кущів, Заховав його в других кустах, перед турнікетом зажав ногу і пішов спасти йому ногу. Кулят забрати ту ногу і прильот загинув. Ну, розумієте, він був справедливий. Для мене це було на найважніше. Мабуть, і тобто його він міг бути і жорстким, але ця жорсткість у нього так виглядала, що це не, виспри... не сприймувалося як такий наказ, наказ, нак... Бо це був наказ, але це був наказ, який навіть не тільки мусити хотів виконати, так, мабуть, скажемо, за нього. Тортик Торфік 28 бригади, три з От трошки він мене пострадав. Рішив приїхати до свого командира, що служив, я дуже поважав Бориса Борисовича. Та всі його поважали в нас. Нема такої людини, щоб хтось не поважав. Працьовитий, веселий постійно, до людей відносився до, як до своїх рідних, на мабуть. не слышали о том, что началась война. И вдруг в 9 часов к нам приезжает Боря двумя машинами, с семьей, с вещами и с двумя собаками. И он говорит, Популек, я поеду заправлю вот эту машину, не сам у него там стоит, это его была машинка. Я ему звоню, Борчик, что случилось? Я Давай я подъеду, помогу. Что, что? да, не волнуйся, Популек, все нормально, я через пару часиков буду. Это в 2 часа было. В 4 часа он вернулся, зам командира роты вот, в комментарном уже начал служить. Вот, пожалуйста, он нас обманул. Это был ребенок такой, который от рождения и вот теперь до загибели, никогда я от него не слышал, даже когда он был маленьким, что что-то больно или что-то не так, и все. У него все всегда было хорошо. Я понимаю, что если не мы, то кто? Мы должны это все сделать, должны найти силы и моральные, физические перемогти. И это будет, дай боже, наша победа, перемога, и как можно скорее.